Всем привет, я снимаю видео по Brawl Stars. Ах ты ж, на тебя Динамайк смотрит, как ты играешь в Brawl Ball. Всем привет, ставьте. Это было на конце. Все не потому. Ну ладно, всем привет. Это мой канал. Он забыл. Я забыл название. Я же пропустил. Я на моем канале. И это будем снимать сегодня про Brawl Stars видео. Я буду играть за Динамайка. Заходите это в клуб Динамайк. Потому что тут надо сделать вот такую штучку. И это. Можно было? Да блин, ты мешаешь. Это мем. Вот ты достал себя в видео, делай мемы. Вот так. Вот это Леон, которая рядом со мной. Это надо только по приглашениям. Что это? Я ухожу. Почему? Зачем туда идти? Опа. Ну, короче, Давай, Богдан. он уйдет, его надо уже банить скорее бы. Он баннер, так что он меня забанит. А я за это ему забаню. А я выйду сейчас. Нельзя банить. Ну, раз ты высал. Ладно, выходить не буду. Мем присутствует в этом. Ладно, мем присутствует в этом видео. Говори мем. Говори любой мем. Здрасте. Забор попасть. О, нет. Короче, мы будем играть за Динамайка. Надо сделать вот это Динамайка. Можешь, пожалуйста, не говорить? Там надо сделать такого Динамайка, ну, чтобы вот так было. И играем вместе. Можем в Brawl Ball, как я люблю. Можем в ограбление, захват кристалла. И если никто не хочет, только один из вас кто-то хочет, можно парное. Давайте, пожалуйста, можете лайки сделать. Смотри, что я давно не снимаю видео. Смотрите, какие у меня бравлеры. Почти ничего не изменилось, да? Да, блин. Только изменился Биа. И все. Вот так. У меня так-то не везучий аккаунт. Я только что... Да ладно. Вот, смотрите, у меня 65 гемов. Это же нормально. Напишите. У вас, может, там по 300 миллионов. Да. Ладно, сори, если это много я сказал. Я пошел. Иногда может быть лагать. Я пока тут тащу. Вот, иногда может Пожалуйста, лагать пасуй, мой нет. Макс. Сейчас не лагает. Пацан, пасуй. Оп. Оп. Так. Давай тофик спорт. Ох ты ж говно. Пасуй. Ага, я тебе сдачу снес. Ты меня убил, и я тебя убил, хоть я умер. Пасуй. И мы слились. Но ничего страшного. Опа. Давай. Посмотрим еще с других. Потом я буду стримить и вам покажу. Вы будете говорить, за какого мне играть. Так, за какого мне бы сейчас поиграть? Можно бы за 8 бит. Да, ну не хочу как. Вот там новые скины. Давай, немного чего. Почти ничего не изменили, только Сори. Вот так. Вот, и у меня 2000. Как видите, у меня на Шелли нет звездной силы. Я коплю, хочу, чтобы тут была пассивочка. Можешь, пожалуйста, не мешать? Я сама. Так, сколько у меня процентов? Она без заряда. Давайте, погнали. А то будет мем присутствовать в нашем видео. Говори мем. Зачем? Ты сам сказал, можешь. Ладно. Можно. А то мы умрем без мема. Скоро умрем. Ай, громко так. Будем за это как-то идет. Не-а. Ну да, звали. Дальше телефон. Сейчас будем тащить катки.
То есть мы оба играем, но мы не вместе. Да, я за Динамайка люблю играть, а он за Биби. Это блин. Вот ты ж, я Биби. Да, я не пошел, чтобы она меня не увидела. Лазер хакнул. Биби, Биби, нет, не трогай нас. Я отбил сейчас, а не Биби. Да блин. Тут все взрываем. Да блин. Все. Я чуть-чуть не убил. Давай ставь свои турельки. Я почти убил тебя. Почти. Пасуй. Пасуй, дурачок. Вот 3 бойца, 3 КК. Ах ты ж! Ай. Вот, так сыграли. Знаете почему? У меня было уже где-то позавчера, нет, ну где-то вчера у меня было монет 900. А сейчас у меня уже 2000, потому что, как видите, события с главными монетами, кажется. Давайте посмотрим новость. Ой-ой-ой, мне больно, меня 89. И чё, что 89к? Забагались, пацаны. Это берём, забагались. Лучшие для старта. Лучшие для старта. Это розы. Говорим ем. Уже идет 7 минут. Я хочу, чтобы было 10. Сейчас доиграем эту катку. Я вам что-нибудь скажу. И все. И это видео будет заканчиваться. Потому что мне еще много дофига дел. Вот столько. Я проснулся, все хочу уже сделать и поиграть в бравл. У вас огромная семья. Ты, Тарка, куда? Если напишите, я же не умею играть. Если не умею, я не буду расстраиваться. Это я специально, чтобы были мемы присутствия видео. Если любим мемы, пожалуйста, пожалуйста, поставьте лайк и подписаться. Хоть бы один кто-нибудь. Можно лайков 10 будет? Я же такая. Давайте сколько на дождь. Иди в жопу. Иди в жопу, я тебя не звала. Что, ничего нет? Эй. Я бой. Можем идти. О, 8 бит убил Биа. Я уже вам снимал видео, как мне выпала Биа. Она выпала где-то под обновлением почти до Нового года, где было 29 декабря. Где-то вот такая. Это вот я в кустах. 3 бойца уже. Дебил! Ну вот, уже 9 минут. Мы уже мы же не сливались только 2 раза. Вот, нам дали 16. Что новенького? Тут ничего. Я уже завтра могу. Или нет, я только смогу, наверное, новое видео сделать. Не знаю, когда, наверное, в пятницу. Потому что у меня все дела заняты. Хочешь тебе показать прикол?
Пока был Хэллоуин, создали нового персонажа Белл Энзи. Смотрите же, она там что-то смотрит. Видно, что это Поко. Это правда Поко. Это узнал. Мне придется... Вот, изменилась Пайпер уже давным-давно. Годик назад. Я пошутил. Изменилась Пайпер. Это Тара и Ниго. Тоже год назад почти. Не изменился Мортис, не изменился Шейн, не изменился Трин. И Сенс. И Тер. Это мем. Все эти Пока, они изменились. Ну, что-то только изменилось. Изменился только цель. Ну-ка, мы сейчас попробуем это сделать. Та-та-та. Делаем. Видели? Давайте сыграем. На! Это я играю не с ботами, то есть... Мы сейчас... мне кажется, мы займем первое место. Да ладно. Так, вот сундучок. Сейчас мы еще раз. Да. Баблгам, да. Стопудово первое место, мне кажется. Ну не факт. Нет. Ну, первое место. Было 300 хп с чем-то я. Ну, блин, всего 20 жетонов не хватает. Вот, Нита. Я в курсе. Я всегда брал. Он брал больше. Он победил. Ну ладно, всем пока. Можете... Подписывайтесь. Всем пока. Удачи играть.